Абзера шума за телехопшца, а эфира джикуб, адыратара академия. Апсна ацарадыра кор академия яцанаква, а экономикой азинер институт, а наука практика семинар мепнагейт. Вака идзырган ахинткарат памчквей хтула ацарадыра кор академия яду а наука усхерта квер усура азин механизм корот цара ясква проект. Уя усадыр улит а экономикой азинер института усуича. А семинар ялахун апсна ахадай усбарта хатарнакча, а министрча Рейла Зара усуича, жиларейзара а депутатча ацарауа. Еще да агалует анзамта. Апсна ацардыр кур академия а президиум ЮНЕСКО жохшук сабзара жбарзият наглазац бамтала и чуцные пцан а экономикой азинер институт выхаку касьямазге атула социал-экономика пчера ахархарта ацарат пшата атарау на институт апцуишты имя пнагахо аусура квамаджа. Апсна цардыр кур академия яцанаква а экономикой азинер институт вожи аус заднаула за проект хаку касьяму похундакаратом чкуй академия яцанаква усбартакуй азин пшатала руси цуре Мадари от цара. Абхергълни шахсварстаху пабряшку сиеналагус на хараха хапснипя цара дырат академия дцаниюк наргылайт хаистут абхя абриюза планла еще кургылана юешкуса и назыркна бюнизки юежа и башкуса ацанакуа этап лишана тема хазхазани хадцани ханубри а президиуму коня хопшхет яхин дырвала мач акхакоиха згиз зивуд хацар ханахарги и харчи ожаб хепи этап нагзоб абас бежих абхет этап убрият на брият хепи квартал хот абхет яшк сужаха убрезахан яхифи дагот айбет убряштах ян хадр цаштах а министр Рейла Зара мартин зазахан редерко это куцара убрака диплом лербо паберташк систекны вежей башуксарзын апсна академия яцанаква институт коина рагзаша урско загизик этап лишана. Ябанцей маду ахунткарри ацара дырри, гушата сияму ма ичо ехати ахунткарра. Ацара дыра практика семинара чишты хаз ацара ахунткарра черачы хадаразлу акуны купых шивзиштра ататупха азгуйти диккуларачы апсна ацара дыра кор академия а президент Зураб Чепу. Адырра чуско шатасы камлар ахунткарра черачы ахырхартыква зигирчы. Гуманитар сфера, естественные науки, псабарат, хархарта, зехинджера, демография взад, культура взад, безша взад, кытанхамия зехинджера. Ихома, я хадыр чутко шатаса, науки, хинкарный ру, а ус шпицервега. Шсазда авазан ихазан. А экономики азинер институт рабхядзакуна и цирнагуа проект ажох хадакалцета института директори хаты Пойдяна Плепха. Вахала дазат клейта хунткарри от цара дыры рыбжара и снай аймадара лгазаршаку. А хунткарра ахархарта козыгерча считасы шихацату от цара дыры. Диалог с бизнес-сообществом, он позволяет ученым понять возможности применения результатов своей научной деятельности и соединить это с реальными потребностями бизнеса. А самим предпринимателям узнать вообще о возможностях отечественной прикладной науки. Диалог с образованием, просвещением – это трансляция научного знания на образование, ведь и образование, и наука, они развивались одновременно с человечеством и вообще являются критерием современного развитого государства. Диалог с гражданским обществом, он представляет собой возможность принимать участие в обсуждении животрепещущих основных вопросов, которые волнуют всех нас, все наше общество. Сегодня мы представляем вашему вниманию, если можно так сказать, правовой вектор взаимодействия науки и государства, и самое главное, если так выразиться, это правовой апгрейд научного инструментария взаимоотношений между государством и наукой. Диана Плеп халук кылраче рубаси лхит и цирку а проекта чишарбу ажалагалако. Насги и шумепгаз от цара коги. Убриана хархора аман ахвянерцпи ахунткарра корпашеги. В рамках этой большой задачи было поставлено несколько вопросов. Тем это совершенствование нормативной правовой базы, регламентирующей взаимодействие госорганов и Академии наук
соответственно, с подведомственными научными учреждениями в сфере интеграции академической науки в инновационном развитии государства. Далее это предложения и рекомендации по обязательному установлению научной экспертизы как законов, законопроектов, так и иных проектов нормативных актов органов госвласти и государственных научных учреждений. Анализ действующего законодательства стоит отдельно проблемой и отдельной темой. Это с целью анализ законодательства, с целью исключения противоречия и пробелов нормативного регулирования, совершенствования правовых механизмов и применения определенных методов компаративистики. Популяризация и обеспечение интеграционных связей научных исследований и практики правотворчества на сегодняшний день это тоже одно из самых таких интересных и актуальных направлений. Разработка концептуальных предложений по внесению изменений в законодательные и иные нормативные акты с целью совершенствования нормативного правового регулирования. Ажу хадачах шизыштра атана цара дырыз азакуан азин практика ахар хораза апхара инарца улана аусарура. Насги и хадуб хаялкан аус задулаз азин нормат актква репроектку. Это, конечно же, имплементация норм международного права, антикоррупционного законодательства в наше внутреннее национальное право. Это 20-я статья Конвенции, о которой мы все говорим, которую сейчас очень бурно обсуждает все общество. Это актуальные проблемы рассмотрения научно-методологической базы проведения экспертизы нормативных актов на элемент коррупциогенности. Уполномоченным органом в этом направлении по постановлению правительства является Министерство юстиции, которое должно проводить экспертизу нормативных актов на коррупциогенность. Но при этом соответствующие институты Академии наук могли бы проводить как научно-практическую помощь, так и научно-методологическую помощь организовать. А семинар ялаху за экономикой Азинер институт аспирант Инал Кишмария яжу хочет за открыта коррупция тема. Ярая сгоит и туя чагалараза ахенткарат бзнища шатаху хампада отцара дырат щата атен. Одной из самых сложных проблем, тормозящих развитие нашего государства, является коррупция. Данной проблеме в мире уделяется большое внимание. Без решения данного вопроса о минимизации коррупции сложно представить развитие правового и экономически развитого государства. В сфере правового регулирования данного вопроса на сегодняшний день в Республике Абхазия принят закон о противодействии коррупции, принят в последний период закон о декларировании доходов, расходов имущества и обязательств имущественного характера государственными служащими и депутатами. Принято постановление Комитетом министром о порядке проведения антикоррупционной экспертизы нормативно-правовых актов и проектов нормативно-правовых актов. Безусловно, говоря об этой теме, важен опыт стран-участников ГРЕКО, это группы государств по борьбе с коррупцией. На сегодняшний день их насчитывается 51. В данную группу входят представители СНГ, такие как Россия, Казахстан и Белоруссия. Хочется отметить, что в процессе противодействия коррупции значимую роль играют и научные, и научно-образовательные учреждения. Акытан Хамед института директор Люсик Айба юккалараджа ихит хамта за атыпан пиалыц рыхра ахюнткара хыпкыхадас ишешт нахыра горя усхкаджа его проблема курыцбараджа ахюнткара ацхырара канацару. В 2014 году было заложено многолетних культур в Абхазии в 7 районах, в 56 селах более 1400 гектаров многолетних культур, подобраны по микрозонам, культура, изученная почва, и это все дало фундаментальный подход. Даже были такие вот моменты, когда на второй год люди начали собирать уже приличный урожай. Почти практически то, что мы внедряли культуры, и посадочный материал было уже изучено учеными не сельского хозяйства, случайного не было ничего. И поэтому я считаю, что по расчетам, вы представьте себе, значит, более 1000 сельчан были человек задействованы, более 1000 человек. Более 200 миллионов рублей люди на руки деньги получили, заработали. Даже молодые люди начали потихонечку с города возвращаться, потому что
все было стабильно, люди стабильно получали, поверили, что эта земля может накормить нас. Но все сделали для того, чтобы эта программа дальше не стала развития. По нашим расчетам, представьте себе это утверждение, это реально, я официально заявляю, в 2017 году валовое производство по ценам 2014 года мы должны были получить более 800 миллионов рублей, а вложено было около 400 с лишним миллионов. То есть 2011-2017 год уже с таким прибылем мы выходили бы. Ацарадыр знапалаку камагуге бхайлгуалашуит, ахюнткарат статистика айхабыс данныхала ахюнткарат усхерти ацарадыр рыбжара аймадара ахмачес дара ишчалчес. Очень много интересных вещей науки не хватает, я вам хочу сказать. То есть мы фактически, статистика как прикладная наука, мы создаем базу данных, хорошая, она плохая, критика всегда присутствует, мы сами иногда недовольны, есть очень-очень много проблем. Но вот эти все проблемы, вот даже создав отдел исследовательский, нас там 2, но все объять невозможно. Но есть какие-то проблемы, которые бы, конечно, хотелось передать конкретно ученым в области там, экономики, демографии, не знаю, социальным вопросам, которые много могли бы решить на сегодняшний день. Как-то обозначить эти проблемы, это еще в силу, после текущей работы я еще что-то делаю. Но дальше углубляться и по всем сферам деятельности что-то делать, это невозможно. А вот то, что говорится взаимоотношений, взаимосотрудничество, я всегда за, чтобы наша наука сотрудничала с органом госстатистики. Рачакцуама экономикой Азинер института хтрыдырыкылыште Азин дырю Фрида Лазба. Лариха Данилов хядзут ярбанца куанзалак, а экспертиза яхасрубха. Один из важнейших вопросов, который затрагивала в своем докладе Диана Эдуардовна, является вопрос экспертиз. И, в принципе, да, наше законодательство говорит о том, что любой закон должен быть подвергнут экспертизе, и это вменено Министерству юстиции. Но вопрос стоит в чем? Какая экспертиза должна быть? Она должна быть научной. Она не может быть просто экспертизой. Ведь в министерствах и ведомствах работают сотрудники, которые осуществляют, так сказать, рутинную работу по тем или иным направлениям каждого из министерств. Можно ли себе представить, что эти работники, да, возможно, они очень способны, они очень перспективны, но могут ли они сделать экспертизу закона? Мне кажется, что, может быть, кто-то и может, но сама экспертиза, она не будет качественной, потому что она лишена основы научности. И все наши законы, тот массив законов, который существует на сегодняшний день, я с полной уверенностью могу сказать, что он лишен основы научности, потому что он не прошел ни один закон, ни одно постановление, ни один нормативно-правовой акт не прошел процедуру экспертизы с научной точки зрения. А наука практика семинариала хозапсна цардыр кор институт корхадача руккулар курджезат. Клон хамта заюхтаны шырып хязудачамта накепшимква ахюнткари ацарадыри реймадараш хампадабиу ахюнткара ашуккулари ачирирча а наука шатас ишиқацату. А семинариала хоз ахюнткара хадиус барта айхабы хатып хойсаида батпха илахаз агуахваралнатит лараяз гуалтит ахюнткара билазара курджи шиху ацарауа копшца. Уртырхаб хазараджи иғуп академия то институт корджа Непосредственно небольшой пока опыт общения с теми органами исполнительной власти, которые приходится в рабочем порядке взаимодействовать ежедневно, показывает то, что в органах исполнительной власти, в отдельных отраслевых и межотраслевых, очень много молодых специалистов, которые не просто специалисты, они имеют непосредственное отношение к науке. То есть я постепенно выясняю, что есть у нас кандидаты наук и в каких-то технических сферах, то есть в таких особых. Я интересуюсь, какие направления деятельности, какая тема диссертации, потому что чтобы понимать, насколько человек, в какой сфере он обладает специальными знаниями, которые могли бы пригодиться в ежедневной нашей деятельности и взаимодействии именно с этим органом. И я хочу сказать, что мне это очень приятно, когда я узнаю, что мы непосредственно взаимодействуем с теми людьми, которые уже на научном поприще, у них есть какие-то достижения. Апсна цардыры кор академии то экономикой Азинер института директор зауршелаща семинар зх алазархуз и табуб харайхит иштихазастар заханат пербаза план апхат пешечакацуб анайские запхягвато ускоренакцера хакукахадас и рамуб.
Хынгу аказы апсна ацарадыр кор академия яту ақотбе физика-техника институт апцойшты хынвежу башуксацит. Ариам таялакзына араqa имя пыргаз ацара кой артра кой хыпхязаралы рачуп насге агыри хаду. Ақотбе физика-техника институт аханат ямаза хыккы яхяги яхын зал шуйна нагдзойт. Институт ашок гылара атурыхы хамтаза ахрхарта хадакуирты дазат гылойт апсна ацарадыр кор академия яту ақотбе физика-техника института директор Анатолий Марколи. 1 июля 1950 года было событие, когда правительство СССР создало институт уже полноценный. А за 5 лет до этого, в 1945 году, тоже в июле, 23 июля, значит, здесь была организована работа немецких специалистов, которые частично были приглашены из Германии по контракту. Так, по крайней мере, была оформлена их работа. А частично из военнопленных специалистов. Вот на этой площадке, значит, была лаборатория, которую возглавлял известный немецкий физик Манфред фон Ардене. А в Агудзере тоже очень известный немецкий физик, нобелевский лауреат Густав Герц. Вот эти две группы первоначально были размещены в зданиях, которые ранее были, в частности, вот это здание позади меня, это был санаторий ЦИК СССР. Ну, ЦИК, это тогда так правительство называлось СССР, Центральный исполнительный комитет. Все эти группы были размещены и в Агудзере, там тоже были санатории, были выселены люди, созданы специальные условия, охрана, режим и так далее. Эти немецкие специалисты 10 лет здесь находились, работали, фактически создали этот институт, а главное, создали традицию немецкой школы физики, да, которая вот была настолько мощной, что она сохранилась и до сих пор, можно сказать. Но это были группы, лаборатории. А в 50-м, это было 75 лет назад, скажем, а вот 70 лет назад был создан уже институт, который еще не назывался Сухумский, он назывался НИИ-5, значит, и относился к ведомству развития атомной энергии. А попозже, где-то в 62-м, по-моему, он стал называться Сухумский физико-технический институт. Это был мощный институт. Перед войной было около 5000 сотрудников. После войны я, который тогда еще до войны работал в районе Маяка в институте, который все знают как Атолл, назначил меня директором. А через 3 года, в 1996 году, Владислав Григорьевич попросил меня перейти сюда работать. И одновременно институт, который был на Маяке, был фактически присоединен к нашему институту по моей просьбе. Кроме того, в районе Гагра-Пицунда, в селе Алахадзо, был такой тоже известный институт Касатка, который тоже присоединили к нам. Таким образом, у нас на нашей ответственности оказались 4 фактически больших института, которые в Агудзере, в Синопе, на Маяке и в Гаграх. Стали работать. Основой нашей работы являются, конечно, очень большие наработки и очень фундаментальные знания нашего коллектива. То есть люди, которые здесь остались работать, это носители очень глубоких знаний по физике. Ну, как водится, со временем из сотни направлений, которые еще во времена СССР были, остались, ну, не десяток, так скажем. Да? Некоторые из этих направлений, в принципе, не секретные, носят открытый характер. В частности, направление физики, которое занималось прямым преобразованием энергии, это как расшифровывается? То есть источник тепла
напрямую превращается в электричество. Без преобразования машинного или какого-то другого способа. Вот это направление, эта школа, которая у нас сохранилась, она очень сейчас востребована. Изделия, которые получаются по этой технологии, они в основном используются в космической технике как источник электроэнергии. Сейчас мы, в принципе, заново стали участниками будущей лунной программы России, в которой мы как раз являемся ответственными за то, чтобы создать базовые технологии получения электричества на борту космических аппаратов. Помимо солнечной энергии используется тепло, источники тепла, изотопов различных элементов. Амтацацԥхьаӡа аинститутаҿы имҩаԥыргоз аҭҵаарақәа рхыԥхьаӡара иацлон, иара убриалагьы аинститут ахьӡ шьҭыҵуан. Аус зуаз аспециалистцәа ракәзар рхы иадырхәон аҭҵаарақәа рҿы акыр иманшәалаз атехнологиа ҿыцқәа. Иахьазы аинститутаҿы аҭҵаарақәа рымҩаԥгаразы иарбан ҭагылазаашьақәоу иаԥҵоу. Спектр технологических как навыков и знаний у нас очень широкий, в том числе то, что называют нанотехнологиями, то есть технологии, которые используют очень мелкие порошкообразные источники, да, создания различных приборов. Но это не чисто нанотехнология, это на границе между настоящей нанотехнологией и как бы... Новые технологии. Да, новые технологии у нас каждый год мы развиваем, получаем новые технологии, за что, собственно, нам и платят. Значит, я хочу подчеркнуть, что благодаря нашим сотрудникам, то, что мы зарабатываем, именно зарабатываем, то есть мы не получаем ни дотации, ни какой-то там помощи финансовой, еще как-то. Хотя эти работы, эти финансы поддерживает институт, но это просто выполнение хозяйственных договоров. Значит, заказчик требует такие-то параметры, мы способны это делать. В России эти технологии есть, но наш уровень оказывается немножко выше, поэтому основные заказы к нам идут. Это позволяет содержать вот наш многочисленный коллектив. У нас есть привычка инициативно, как бы, используя часть прибыли, хоть она и небольшая, проводить инициативные работы для, скажем, нужд Республики Абхазия по программам, которые утверждаются в Академии наук. Вот последние годы мы занимались разработкой способов получения эфирных масел из растительного сырья. Создали технологии, создали образцы. Значит, теперь наука на этом как бы завершена. Есть отработанные технологии, надо переходить к производству, созданию там каких-то, может быть, мини-заводов и так далее. На этом этапе опять все застопорилось, мы писали в правительство, но пока нет ответа на то, дальше производство развивать или нет. А с этого года мы открыли еще одно направление. Это направление касается создания источников энергии, ну, такой, создания региональной такой энергетики, да. Речь идет о том, чтобы подстраховать наш основной поставщик, Ингургес, малыми или микрогес, которые могут быть размещены на речках и так далее. Хотя это направление считается известным, отработанным, там, во всем мире используется, но всегда есть какие-то нюансы, которые нужно все-таки довести до того, чтобы потребитель мог более-менее доступно и использовать эти вот разработки. Поэтому мы хотим сейчас, создали отдел, который будет заниматься созданием продукта, то есть такого генератора, который мог бы приобрести любой желающий, поставить на небольшой речке, да, и получать энергию хотя бы 3-4 киловатта установленной мощности,
что достаточно, в принципе, для домохозяйства. Это тоже мы, эти работы проводим по своей инициативе из своих средств, из своей прибыли. Значит, конечно, мы хорошо понимаем, что у государства очень ограниченные ресурсы, но одновременно понимаем, что все время рассчитывать на то, что коллектив будет только зарабатывать, а может же прийти время, когда заказчик скажет: все, хорошо, мы заканчиваем, больше не будем. Институт будет зависать. Мне кажется, базовую зарплату нашу местную все-таки надо планировать для нашего института, чтобы люди знали, что хотя бы у них базовая зарплата будет. Я думаю, что это время тоже придет и решится все. Апсны ацардыры кор академия ту ақуатпе физика-техника институт ана адырты зинаркны араға усыруан құны зіквік инарихана уапсыры. Ана үсаамта көрчіріп сақыд. Апсны аджинчтолапе башран института хаша тазги ей күрхызрачу. Ай башра аштах института усуйчы аджарви уахи хынхит дара ирыбзуроги маджа. Хаамтазы араға иғу баджар апхиға узук көкші. Института хадара апсны анта цирыму аймадары көрхыя дырхуйт апхи ярбаны ирыму аусква дарадзирачу. До войны этот институт был очень большим, крупным, действительно 5000 человек работало, и с огромным бюджетом тогда еще, в советских рублях, я точно цифру не могу сказать, но этот бюджет был больше намного, чем бюджет Абхазии. Ну, война, конечно, людей разбросала, вот когда перевели меня сюда, я застал здесь около 1000 человек. Но все-таки 25 лет прошло, и вот содержать огромное число людей – это очень трудная задача. Во-первых, пошла естественная убыль, потом стабилизировалось число, значит, на уровне 300-400 человек, да? Вот. И мы стали готовить специалистов. Но сейчас молодежи, если это называть вот до 35 там, лет, да, по-моему, процентов 30-35. Поэтому эта подпитка идет, и она и специфика института такова, что не всем интересно заниматься физикой, и не все могут, понимаете. Поэтому мы стараемся отбирать людей, таких, которые способны и хотят работать. Ну и еще привлекаем тем, что зарплата порядка 20 тысяч гарантирована. Ақуатпе физика-техника институт яцанаква объект корчау сырует хышью кархонца. Хатала тыхракоме пахкун синов. Язгуатату партаргылараква акыршукса шырхыцу. Аяша зуавилая бумачка гуахорейнам тузарги уй айкурхараза института на пхгаре аусзуци и рыбзору мача. Вежив пашуксаракваны хыцу Дмитрий Алексей Ипа араха усуруху данас. Уртаам таку ибзин игуалашуй дера. Ускан дачатагыла заащакыгын. Хымпада и водайзарги агыр айнтерес в связи с тем, что Советский Союз развалился, большинство направлений было закрыто. Вот, и здесь было решено довести до готовности вот одно из направлений, которое здесь развивалось. Это вот решение проблемы сделать маленькие взрывы. Установки вот такого типа реализуется следующая идея. Накапливается энергия, затем она сбрасывается в некоторый объем, наполненный специальными газами или смесью газов. Вот, и по специальным образом формируется такая система, когда ток в несколько миллионов ампер протекает в объеме, ну, примерно одной спички, так скажем. Так. Вот, при этом выполняются все параметры термоядерного взрыва, есть нейтроны термоядерного происхождения, есть жесткие излучения. Ну, вот, эти системы изучались здесь. И вот эта установка на нынешний момент одна из самых крупных в мире, ну, в тройку-четверку где-то входит крупнейших установок. Вот за последние, скажем, 5-6 лет шли работы по моделированию некоторых процессов, происходящих в космосе. Вот это выбросы из молодых звезд, там сложные вещи. Значит,
Мы работали в кооперации с Курчатовским институтом в Москве, с институтом Тринити из Троицка. Эксперименты проводились вот у нас вот на этой установке, которая называется «Феникс». А физически это плазменный фокус. Дмитрий Алексей Папснанта цакыр джерабас епшук объект курчауси ухян уй апыша акыр исы хуйтха и хуйтера. Уй шхахи лаборатория чиме пыргует и сочнопи авусураку. Но вообще Синовская площадка занималась вопросами физики плазмы применительно к проблеме управляемого термоядерного синтеза. Были развернуты работы, они были развернуты по всему миру в развитых странах. И здесь, поскольку база была и в Сухуми, в Советском Союзе, вот Москва, Ленинград, Харьков, Новосибирск, Сухуми. Вот эти 5 точек, где были изначально развернуты работы по этой тематике. Но вот практически работы здесь охватывали весь диапазон. Много разных устройств пробовалось, испытывалось. Международная кооперация. Мы ездили за рубеж, конференции, международные публикации. Все это было. Дмитрий Войтенко язгуайту такыр ишгуахуару арах аусураза ачар ахайва. Дара айзыгазаша бзе корымуп. Ачар раузар рейхабача ирчырцаша рацу. Я училась в Абхазском государственном университете. По специальности я физик, специалист полупроводникового оборудования. Сюда я попала, познакомившись с удивительным человеком, профессором Уродскоевым Леонидом Ирбековичем. И работая с ним, я поняла, что мне это интересно, я хочу посвятить себя изучению именно науки. Я работаю здесь на протяжении 4 лет. Эта работа позволяет нам увидеть мир, пообщаться с интересными людьми за пределами нашей страны, позволяет общаться с другими институтами. Мы работаем совместно с российскими ведущими институтами. Это институт спектроскопии Российской академии наук, Курчатовский институт. Также у нас заключены гранты с российскими институтами в направлении нашего исследования. Ария лаборатория чимя пысуа процесс куакыр аинтерес рыцу. Насге арта-прибор куарейс карири бытари рнапала куб ачарача. Одним из актуальных и давно изучаемых направлений физики низкотемпературной плазмы является электразрыв металлических проволочек в вакууме. Несмотря на то, что многие экспериментальные группы работают в данном направлении, конечно, остается ряд принципиально важных физических вопросов. Вот мы занимаемся в нашей лаборатории именно изучением электразрыва проволочек. Электразрыв интересен как объект фундаментальных, так и прикладных исследований. Как объект фундаментальных исследований электразрыв позволяет более детально изучить термодинамику фазовых переходов, что является на данный момент очень актуальным исследованием во многих странах. Акыршук сараха сарака ауса зуа специалистша рпыша рымардует ачар. И мадуб зиграпхя загихакука сирыму аханата института чапхя икукалас ахакука анакцару. Постоянно участвуем во всех конференциях, которые проводит Росатом, другие структуры, Роскосмос. У нас очень высокая публикационная активность, печатаем в различных журналах и так далее. И у нас всегда запланирована поездка людей именно по этому поводу, участие в конференциях международных, российских и так далее. Более того, вот сейчас в связи с 75-летием вообще отрасли, атомной отрасли, значит, в программе Росатома был такой раздел, как бы абхазская часть. Мы их просили провести часть мероприятий здесь, в Абхазии, значит, на базе Литфонда. Из-за этих ограничений пока собственно, мы и свой юбилей не отмечаем. Нам Бог дал такую страну, имеющую вообще неисчерпаемые ресурсы для развития, для жизни, для творчества. Акрепсо телехопшца абряла охатбе хадратарах харкшует, она юсти хайкушара кунза абзирас.